И с вами снова Саша, и мы продолжаем играть в Resident Evil. Давай. Ну давай. Кто-нибудь даст мне патроны? Когда мне дадут патроны? Ты сказал, что у нас будут бесконечные пули, а ты мне врешь. Врун. Это и есть бесконечно. Почему? Не знаю. Просто так получилось. Вот, смотри, какой я крутой. Йоу. Что там стоит-то, йоу? О, да, и это задание. Эй, ты будешь видеть? Ну, это ползун. Я ползу. Ползун. О, привет. Ой. Ты что, стреляешься совсем? Это кто такие? Мне нечем драться. Руками делить. Это грязно лучше? Где ты играла? Ну, их надо все. Ты один? О, патроны. Один, что ли? Ну Как? дай мне, ну пожалуйста. Один, что ли? Одежду одень. Все чисто. Одежду одень. Кто-нибудь даст мне патроны? Где там он? Ты Крис. Ты сам где? Так, найдешь пули, дай мне. Ну блин. Марида, да тут дверь есть. Тёма, ты оборвал. Тут дверь есть, я открываю. Да! Господи, боже мой, кто это? Ну что ты мне сделаешь-то? Давай. Так, смотрим, конечно. На тебя напали. Пока я тебя убегаю. Ну, я тебя жду. Ты какая-то старая чучело. На. Чучело. Ты чучело старая. Я тебя быстрее, а ты чучело. О, кстати, спасибо за патронки, ты мне послал. О, патроны. Еще патроны. О. Я кинул гранатку зачем? Зачем? Сам не знаю. Я просто... Ну, у меня... Молодец. Кто молодец? Ну, кинул гранату световую. О, патроны. Ну и что, Марк? Ну блин, ну так неинтересно. Давай заново. Опять бабахну. Дымовуху пусти. Я не знаю, есть ли она. Посмотри. Да нет у меня. Есть. Почему у меня сразу все пульки отвалили? А ручную гранату возьми. Как надо? Ой, это... Что ты наделал? Ну блин, да что ты подбираешь? Надо первым брать. О, еще. Ну блин, ну Сака. Дай мне. Что ты... Ну блин, как подбирать, я забыл. Квадрат. Иди сюда. А зачем ты подобрал? Я не подбирал. Иди сюда, давай скорее. Пока я не найду пули для оружия, я никуда не пойду. Так, кто понял? Да блин, кто-то у меня высветивает эта хрень. На. Ну вот что за хрень? Как ему